Ну что, ветер усиливается, сменился с северо-восточного на юго-восточный, и поднимается волна. Море, конечно, шикарное, теплое, но уже волна мешает плавать. Через часик здесь уже будут волны в метр высотой. Вон там уже начинают барашки идти на мели. Потихоньку поднимается волна в море. Но там нефтяные камни. Поселок, построенный в море. А вот там.